Вадим Гусеев. 2013 год Вадим Гусеев. И уже в этом году, в 2016, 3 марта, бой Асу Алмабаев и Олег Эрик состоялся. Во втором поединке также наш соотечественник добыл победу. Но будем надеяться, это таким образом третий представитель Российской Федерации, с которым встречается Асу Алмабаев. В двух предыдущих поединках он оказался сильнее представителей России. А будем сейчас болеть и поддерживать Асу Алмабаева. 165 сантиметров, вес 58,4 килограмма. Профессиональный рекорд. 2 боя, 2 победы. Чемпион Казахстана по джиу-джитсу. Победитель Гран-при Алаш Прайд Селекшн 10 2015 года. Победитель турнира Техгрэп FC Южный фронт 3 2016. Представляющий бойцовский клуб Алаш Прайд из Алматы, Казахстан, Асу Алмабаев. Представитель Алаш Прайда, столица Казахстана. Рост 163 сантиметра, вес 59 килограммов ровно. Это профессиональный дебют по ММА. Он является чемпионом России по Mixed Combat 2015, чемпионом Челябинской области по грэпплингу и кикбоксингу и серебряным призером Челябинской области по боевому самбо. Дамы и господа, представляющий бойцовский клуб «М-Прайд» из Магнитогорска, Россия, встречайте, Галамирса Эйфазов! Да, несмотря на то, что дебют, за плечами, конечно, есть определенный опыт, да, определенные награды, но все это, наверное, уже сегодня в счет не идет. А вот как раз-таки 2 победы на профессиональном уровне Асу Алмабаева уже говорят в пользу казахстанца. 19 лет Эйвазову. И таким образом он в сегодняшнем вечере второй. Да, если говорить по возрасту, поскольку до этого мы уже видели выступление другого молодого, ну, наверное, самый молодой Шахмар Адыгов, вернее, Садыгов, также представитель Российской Федерации, и Эйвазов, таким образом, второй, один из самых молодых участников этого турнира. И в стойке начинают, ну и, наверное, кто из них первый выполнит тейкдаун, наверное, и будем судить уже, что будут именно искать счастье в борьбе. Пока же в стойке. Но не будем забывать, здесь отрабатываются не только удары, отрабатываются и все приемы, которые можно осуществить в партере. Так что подготовлено. Но насколько, опять-таки, мы узнаем после исхода, после результата. Ох, сейчас какой эффектный удар с разворота, но мимо цели. Лоу-кик и пропускает сейчас Асу Алмабаев. Нужно быть очень внимательным. А сейчас свои трели демонстрирует популярный. Обратили внимание на скорость удара Галамирзы Эйвазова. Весовая категория 57 килограммов. Также 3 раунда по 5 минут. Если, конечно же, они потребуются. Если... Да, сейчас как раз таки подсказывает рефери активность, удар ниже пояса. Ну, как раз таки один из самых таких запрещенных ударов. То есть, если мы возьмем список запрещенных ударов, то удар ниже пояса он будет стоять на первой строчке. Человека с характером, с силой воли и... А сейчас... Более того, о Венере Галиеве многие его знакомые, многие его друзья говорят, что это человек... Эйвазов все-таки поддавливает Асу Алмабаева. Но здесь обмен не произошел. По воздуху работают. Не попадают. Ни тот, ни другой.
Ну и прохода пока что мы не видим. Пока что предпочитают обмен ударами. Левый удар казахстанца проходит, но здесь уже и ноги вступают в дело. Вот ответ от Алмабаева. С Александром Шлеменко. И вот в 2004 году единогласным решением Ергалиев выиграл. Но вот в том же году Шлеменко реваншировался. Да, вот как раз таки той серии пока что и нет. Вот удар с рота номер 2. И Прошли славный боевой путь. укрывается. Сейчас ставит блок Асу Алмабаев. Ну, а здесь удар российского спортсмена достигает как раз таки цели. Но не рискуют, прекрасно понимают сейчас и Алмабаев, и Эйвазов, что, наверное, и вот захват и бросок в исполнении Эйвазова. Хотя, смотрите, сейчас рычаг локтя. Все, уважаемые телезрители, завершается этот поединок. Казалось, что Эйвазов выполняет свою атаку, сбивает с ног нашего спортсмена, но Асу Алмабаев очень четко в этой ситуации разобрался и проводит болевой прием, классический рычаг локтя. Давайте посмотрим здесь. Да, вот забирает он в последний момент руку соперника, и как бы здесь не пытался уже поменять позицию, айда Асу Алмабаев, очень мы радуемся и, конечно же, поздравляем Асу Алмабаева, его секундантов и всех казахстанцев, наверное, всех телезрителей с этой победой. Ya, qadrmenli görürmender, құттықтаймыз. Асу Алмабаев өзінің мүмкіндігін күтті және дер кезінде сол мүмкіндікті пайдаланды. Таза жеңіс өзінің осы 8 бұрышта өткізген 3-ші жекпе-жегінде жеңіске жетіп отыр. Қазақстанның Алаш Прайд промоутерлік компаниясында жаттығу жұмыстарын өткізетін Асу осыдан 3 күн бұрын ұшып кеткен еді. Дәл осы жекпе-жекте міне жергілікті ауа райына бейімделіп те үлгерген екен, және бірінші кезең барысында Асу расында да өзінің мүмкіндіктерін күтті, ұзақ уақыт күтті. Тіпті қарсыластарынан 1-2 соққы да өткізіп алған еді. Дегенмен түптің түбінде біздің қандасымыз бұл жекпе-жекті өз пайдасына аяқтап отыр. Сонымен құтты болсын, бұл бүгінгі осы Fight Nights Global 45 турниріне жоспарланған 7-ші кездесу еді, және тағы да тамашалаңыздар. Бұл жерде қанша ұмтылғанмен Галамирза Асу қолды жіберген жоқ, және мүмкіндігінше тартып алды.